такой Тайкан 24 года только что торговался. Его купила Украина за классную цену, на самом деле. В машине всего лишь 2000 миль пробега. И, в принципе, адекватное повреждение. Чистый 23 год у него. Ну, как видите, тут крыло, ходовая, понятное дело, диск, фара тут. То есть, я думаю, тут десятка примерно ремонта. Уже видео у меня в профиле, можете посмотреть, как его торговали. Очень интересно. Тачка, получается, с зазором от рынка где-то 1010-15 точно на сегодняшний день.